Ну, вы по колончикам а? какие места у вас записывались? Какие места увы? Занимайте места, где которые места люди записывали? Где ваш дома? Как же ждали, когда вы записывали? Почему? За как же вы записывали со снижением? на входе, вот а там. Я, а? я, подожди, я объясняю что? вам. Я, Запишите, я объясняю, я не пишу, для этого стоит стол. На входе стоит стол, где записывают, выдают талончик, женщина. Повторяю вам, женщина, фиксируйте вас, до да вас никто руками не дотрагивался. Вот стоит стол, на входе зал, где регистрируют людей, которые записывались вчера, позавчера, им выдавали талончик для того, чтобы человек знал свое место, где он может присесть и быть на сессии. А мы имеем право послушать, что наши депутаты говорят. Вы имеете Смей, право, это... имеете. А Но... я кто объявлял? Записи, а кто объявлял? Я, объясняю. какие претензии как ранее, я не пойму. я не понимаю, при чем здесь Какие претензии? Я объясняю. Для того, чтобы человек присутствовал Ну дайте я слово задам мэру. Пускай на вопрос. Для того, чтобы человек присутствовал на сессии, он должен заранее записаться. Для того, чтобы... Надо объявить по телевидению, что будет Почему вы не объявили по телевидению? А почему я есть мэр, есть Вас никто не будет, я еще раз говорю. Есть Если вы хотите что-то провоцировать, у вас этого Ник не будет Почему я и говорю вам. Никто не будет Все люди, которые попали в зал, еще раз говорю, попали в зал, записывались раньше, до того. Как... Правильно. Кто им сказал? Людям. Откуда они знали? Я не знаю. Из средств массовой информации. Да. Мужчина, не надо провоцировать. Я Никто? не знаю. Никто не знает. Никто? Вы, же, здесь как люди знают? Извините, разве вы власть? Я не знаю. Свои здесь нет. Свои, Свои здесь депутаты. Но мы работаем Депутаты ваши, не они решают ваши проблемы. Они решают. Ну мы давайте сейчас это так его. как нас выгоняют за вы руки. Женщина, не нужно провоцировать. Еще раз говорю, не нужно провоцировать. Я еще раз говорю. о добыче газа способом гидроразрыва пластов на территории Украины, в частности, в границах участка-Юзовский, в котором входит территория Донецкой области. Это соглашение предусматривает рабские условия для жителей нашей страны на 50 лет с последующим продлением контракта по усмотрению этой компании. Мы рассматриваем это решение как современную форму рабства граждан у транснациональных корпораций. Только общими усилиями громады можно остановить этот проект, грозящий уничтожением нашей земли, будущего наших детей и внуков, попирающий все возможные принципы самоопределения местных громад. Мы требуем от президента Украины, Верховной Рады, Кабинета министра Украины немедленно наложить мораторий на разработку газовых месторождений методом гидроразрыва пластов. А депутатов Донецкого областного совета на очередной сессии отменить ранее принятое решение от 16 января 2013 года о согласовании проекта соглашения о разделе углеводного водорода, который будет добываться в границах участка Юзаса. От депутатов Славянского, Святогорского, Николаевского городских советов, Славянского района, Новосельских поселковых советов на сессиях рассмотреть и принять решение о запрете разметки, разработки и добычи газа методом гидроразрыва пластов на уверенных территориях по завершении пленарных заседаний депутатов всех советов отчитаться перед избирателями о принятых решениях и результатах поединенного голосования. Громада города и Славянского района заявляет, что игнорирование наших требований о а немедленном запрете добычи газа методом гидроразрыва пластов на всей территории Украины влечет за собой ответные меры громады в виде бессрочных акций протеста, митингов, демонстраций, а также акций гражданского неповиновения. Почему мы это э, сказали? Потому что действительно э, то, что происходило 17 марта и э, перед этим, вернее после этого, когда пригласили сюда компанию Шелл, где говорили о том, что мы не хотим видеть их на нашей территории, говорит о том, что действительно люди стали понимать, что мы живем в населенном районе, где нельзя проводить таким методом ни разведку, ни добычу этого газа что отчинка вычинки не стоит. И не случайно многие страны отказались от этого. И не случайно Ивано-Франковская и Львовская область отказались от этого, потому что понимают, что это влечет за собой ну, и смерть, и то, что мы будем лишать людей воды. Во многих наших уже районах например, в Христыще 70% колодцев стали пустыми, потому что только единственное, это еще не они делали, это Шевелинская фирма, суперподрядчик, сделали пробные эти скважины, прогулили, и вода ушла. Что мы будем дальше иметь, можете себе представить. Поэтому, естественно, мы обеспокоены этим и предлагаем такой проект решения, который гласит следующее. Решение, так, решил, ходатайство перед Донецким областным советом об отмене ранее принятого решения о согласовании проекта соглашения о разделе углеводорода, который будет даваться комиссия участка Лисовский, обратиться а к депутатам, как я говорила, голова Светских Украинских Советов, с тем, чтобы не допускать проведения каких-либо по работ, связанных с разведкой, разработкой и добычей углеводородов без предварительного согласования и проведения общественных слушаний. И, кстати, такие слушания уже проведены в ряде районов, где депутаты от всех фракций приняли решение не допустить, то есть против такого этих разработок. Поручить депутату Верховной Рады 6-го созыва по 47-му а одномандатному избирательному округу Алексея Базарову подготовить в рамках законодательной инициативы и внести на рассмотрение в Верховной Раде законопроект по моратории на разработку в Украине, вообще в Украине, газовых месторождений методом гидроразрыва плотов. Мы просим взвешенно подойти к этому. Да, партия регионов, я так понимаю, приготовила следующий, о котором говорит проект, но там нет именно лаборатории, там, не, там, говорится о том, что э, провести экспертизы и так далее, не нужны никакие экспертизы. Наш район, мы мы вас очень Я поэтому прошу всех депутатов э, взвешенно отнести к своему принять решение правильное. Как мы будем смотреть? глаза нашим жителям, как мы будем смотреть в глаза нашим детям, которых мы решим чистого воздуха, воды лишим и принесем только загрязнение и беду. Поэтому у нас пласты, которые уйдут все под землю. Подумайте, что наш район, именно город Курорт, принимая это решение, взвешенно обратите внимание на него. Я вас призываю правильно проголосовать. Итак, главная информация предоставляется секретарю городского совета Сантова Александр Анатольевич. Пожалуйста, Александр Анатольевич. Уважаемые э, депутаты, уважаемые приглашенные, ну, безусловно, я совсем понимаю, почему какое-то разделение идет. Кто-то хочет, кто-то не хочет. Мне кажется, что это несправедливо точно так же, как депутаты коммунистической фракции, также же депутаты партии Гюрин. Вы знаете прекрасно, Владимир что мы эти вопросы обсуждаем, что с заявлениями о возможной разведке для Мещика выступал на наказу губернатора области. У него прошли круглые столы, на которых мы тоже с коллегами присутствовали, где были приглашены министр экологии Гостовиков, министр топлива и добычи Столицкий, были общественные организации, в том числе. Вы знаете, что мы приглашали сюда для обсуждения этого вопроса компанию Shell, чтобы быть э, как бы услышанными. К сожалению, дискуссии не состоялось. Да. Поэтому на сегодняшний день, ну, это мое субъективное мнение, я думаю, что, может быть, Франция разделяет очень много эмоций, доминирует да во мы не слышим э, выступления профессионала, к сожалению, не дали тогда выступить Шакалеву, который является э, главным геологом, к сожалению. Поэтому я думаю, что э, все-таки то, что громада сегодня ставит этот вопрос, это правильно. Это правильно, и его надо решать. И на последней встрече, в том числе и Андрей Владимирович Шишацкий сказал, что, безусловно, каждый проект должен тщательно отрабатываться, по каждому такому, по каждой такой точке, если она будет здесь вообще, потому что мы еще, может быть, говорим только на эмоциях. Вот. И когда доминируют эмоции, тогда, вы уже знаете, надо осторожно подходить к этим вопросу. Мы действительно, правда, подготовили такой проект, я не буду просто отвлекать время. Я его засчитаю. Он вопрос он всем депутатам. Рассмотрение решения суда граждан 17 марта 2013 года относительно разведки и вычисления банка банков на компании Шев на юридическом участке. Заслушав обсудить предложение депутата Славянского городского совета относительно возможности добычи газа, добычи природных пообещаний в городе Славянске, городской совет отмечает, что вопрос добычи традиционного газа является стратегически важным для развития страны в обеспечении энергетической независимости. Однако существует обеспокоенность жителей Славянска, которая связана с неполной информацией по обеспечению защиты от экологических рисков и последствий добычи здоровья. Учитывая сложившуюся ситуацию, руководство руководстве статьи 25 закона Украины о местном городской совет решил обратиться в Донецкий областной совет с предложением о принятии необходимых мер по контролю за соблюдением положений Конституции Украины, Закона Украины местного местном самоуправлении, и других законодательных актов. кто ее проводил, кто за это отвечает, нигде такой информации нет. Это говорит о том, что никаких экспертиз по сегодняшний день не было. А раз нет экспертиз, значит не должно быть решения о том, чтобы эту работу начинать. И мы не кролики экспериментальные, чтобы над нами проводить эксперимент. Дальше еще. Значит, нет экспертной оценки о том, как повлияет сейсмологическая ситуация. Гидроразрыв это маленький, такой вот маленькое землетрясение. Как поведет себя земля, какие пласты и где, что будет себя вести, это еще не изучено и неизвестно. Причем гидроразрыв в разных пластах, в разных почвах ведет себя по разному. Это тоже нужно учитывать. И опять же, идти на то, что мы добровольно соглашаемся вы, экспериментными кроликами я бы не согласилась. Дальше. Значит, у нас идет, когда мы обращаемся и смотрим, что э, тайна покрыта мраком и тайной. Тайной является то, какие химикаты будут у нас загоняться в землю. Что бы мы туда ни загнали, как бы мы ни делали, мы все это получим потом наружу. Я Вот требуем правды, вот, и, да, мы требуем правды, но правду нам никто не говорят. И еще, вот, дезинформация лучший метод против это, информации.

ничего страшного не бывает.